Слушайте до конца эти молитвы, и Господь молитвами угодника своего спасет и исполнит все ваши прошения во благо. Молитвами святых, Отец наш, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас, аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю души истины, и же везде сы вся исполняй, сокровище благих и жизни подателю, приди вселисьевны и очистины от всякие скверны, и спаси блаже души наша, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков, аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыко, прости беззаконие наше, святые посети и исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и веки веков, аминь. Отче наш, же есть и на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный, дашь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим, и не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Придите, поклонимся Цареве нашему Богу, придите, поклонимся и преподаем Христу Цареве нашему Богу, придите, поклонимся и преподаем самому Христу Цареве и Богу нашему. Помилуй мя, Боже, по велице милости Твоей и по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое, наипаче мя от беззакония моего и от греха моего очисти мя, яко беззаконие мое знаю, грех мой предо мной есть вину, Тебе единому согреших и лукавое пред Тобой сотворих, яко да оправдишися во слове всех Твоих и победиши, мне да судите Ти, себо в беззаконии зачат есть мя, и во грестех родимя мати моя, себо истину возлюбилась и безвестная тайная премудрости Твоей явил миси, окропиши мя и сопом и очищися, омыиши мя и почи снега убелюся, слуху моему даси радости веселье, возрадуются кости смиренные, отврати лице Твое от грех моих и вся беззаконие мое очисти, сердце чисто созижди во мне Боже, и дух прав обнови в утробе моей, не отвержи меня от лица Твоего и духа Твоего святого, не отыми от меня, воздашь мне радость спасения Твоего и духом владычним утверди мя, научу беззаконные путем Твоим, и нечестивые к Тебе обратятся, избави мя от крови Божия, Боже, спасения моего, возрадуется язык мой правде Твоей, Господи, усне мое отверзишь, и уста мои возвестят хвалу Твою, яко аще бы восхотелось и жертвы дал бы хубо, всесожжение не благоволиши, жертва Богу дух сокрушен, сердце сокрушено и смиренно Бог не уничижит. Поблажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да созиждутся стены Иерусалимские, тогда благоволиши жертву правды возношение всесожигаемое, тогда возложат на алтарь Твои тельцы, верую во единого Бога, Отца Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного и же от Отца рожденного прежде всех век, света от света, Бога истина от Бога истина, рожденно, несотворенно, единосущно Отцу им же сябыша, нас ради человека и нашего ради спасения, шедшего с небес, и уплотившегося от Духа Свята и Марии Девы, и вочеловечшегося, распятого же за ныне при понтистем Пилате, и страдавшего и погребенно, и воскресшего в третий день по Писаниям, и вошедшего на небеса и сидящего десной Отца, и паки грядущего со славою судите живым и мертвым, его же царство не будет конца, и в Духа Святого Господа животворящего, и же от Отца исходящего, и же со Отцем и Сыном споклоняемо, и славе могогоошего пророки, воедину святую соборную апостольскую церковь, исповедую единокрещение в оставлении грехов, чая воскресение мертвых и жизни будущего века, аминь. Во имя Отца и Сына и Святого Духа, аминь. Господи Боже наш, Владыко небесе и земли, Вседержителю и Создателю всяческих, видимых и невидимых, презри милостивным оком Твоим на семью нашу, на чадо наше и на всех сродников наших. Напишите имена и прошения в комментариях. Спаси и сохрани, милосердный Господи, по велице Твоей милости, человеколюбию,
всех нас от всякого злого обстояния, от врагов видимых и невидимых, от всяких бед, напастей и скорбей. Господи, подай нам крепость духа и телесе, да укрепимся во здравии и благословении Твоем. Да будет милость Твоя на детях наших, Господи, огради их от всякого лукавого духа и настави их на путь правды, веры и благочестия. Даруй им разумение духовное, да не уклоняться от заповедей Твоих, но возрастут в любви Твоей, в страхе Твоем, и да пребудут под благодатным покровом Твоим во все дни живота своего. Призри, Господи, на дом наш, утверди нас в единомыслии, любви и мире. Даруй нам быть верными рабами Твоими, творите волю Твою святую и угождайте Тебе во всяком деле. Избави нас, Господи, от всякого злого обстояния и от врагов видимых и невидимых. Покрой нас благодатью Твоей, як уже орел, крилами Своими покрывает птенцы Своя. Молим Тебя, Господи, молитвами преподобного отца нашего Сергия, игумена Радонежского, чудотворца, Его же молитвами спроси нам, вся благая душа полезная, преподобный отче Сергия, предстателю и молитвеннище пред престолом Божиим, моли Бога о нас недостойных, да подаст нам Господь милости Своей и укрепит нас на пути спасения. О преподобный отче Сергия, и спроси у Господа Бога нашего благословение на детей наших и на весь дом наш, да пребудем под кровом Всевышнего во все дни живота нашего, ты, яко предстатель многомощный, огради нас молитвами Твоими от всяких бед, от врагов видимых и невидимых, да не поколеблемся во искушениях, но укрепимся в вере, надежде и любви. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитвами Пречистой Твоей Матери и преподобного Сергия Радонежского, помилуй и спаси нас, да пребудет благодать Твоя на детях наших, на сродниках наших и на всем доме нашем. Исполни, Господи, сердца наши любовью Твоею и даруй нам мир Твой святый, да будем всегда под Твоим покровом и благословением во все дни живота нашего и во веки веков. Аминь. О, пречестный и богоносный Отче наш преподобнее, и богоносный Отче Сергия, великий угодничий Христов, и молитвенничий наш пред Господем, призри милостивно на нас, недостойных рабов Твоих, с верою и любовью притекающих к Тебе и молящихся пред святым образом Твоим. Напишите имена и прошение в комментариях. Услыши моление наше смиренное, принеси его ко престолу милосердного, владыки всех, да подаст нам свою великую милость и благодать на все дни живота нашего. Молим Тебя, преподобный Отче Сергия, будь нам ходатаем и предстателем пред Господем нашим Иисусом Христом. Укрепи нас во святей православной вере. Настави нас на путь заповедей Христовых, да узрим свет спасительный и не уклонимся от пути правды. Заступи чад наших от всяких бед и напасти, сохрани их в здравии душевном и телесном, огради их от всякого зла и искушений, настави на путь истины и праведности, да возрастут они в страхе Божием и любви ко Господу. Преподобне Отче, усердно молим Тя, будь покровом и защитником нашего рода, огради дом наш от всех врагов, видимых и невидимых, даруй мир, любовь и согласие всем членам рода нашего, настави нас жить по заповедям Господним, в смирении и покаянии пред Богом, да все мы в мире и единомыслии достигнем вечного спасения. Призри причудный угодничий Божий на детей наших, благослови их, да возрастут они в вере и благочестии, научи их творить волю Божию и укрепи их на всех путях жизни их. И спроси им о великий заступниче, здравие душевное и телесное, да пребудут они в радости духовной под покровом Господним во вся дни живота своего. Молим Тя, о всеблагий и всесильный молитвенниче, пред Господем, даруй и нам грешным прощение согрешений наших, спаси род наш, да пребудем и в вере православней до последнего издыхания, и спроси нам мир, любовь и спасение, да во единомыслии славим великое и святое имя Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Избранный угодниче Божий, великий чудотворчий, наставниче благочестия, преподобный Отче Сергий, с любовью приносим Тебе хвалебную песнь, яко Ты Духом Святым укрепляемый, многих ко спасению привел еси. Ты же, яко имаше дерзновение ко Господу, молись о нас, да избавимся от всяких бед и скорбей, с верой вопиющих Ти.
радуйся, преподобнее Сергия, великий чудотворче, и молитвенниче пред Господем, ангелом на земле подражателю, от юности своей Христу последовавый, преподобнее Сергия, кто возмог бы достойно прославить труды и подвиги Твоя, но мы, хотя и недостойны, дерзаем воспевать Тисицевая, радуйся смирение образе и кротости изящной, радуйся молитвенниче непрестанной пред престолом Божиим, радуйся постом и воздержанием, враги духовные победивы, радуйся светильниче веры неугасимой, радуйся духовных даров благодатный источник, радуйся из пустыни Твоя духовным светом просиявший, радуйся преподобне Сергия, великий чудотворче и молитвенниче пред Господем, видя жизнь Твою светлую благодатью озаренную, братья и люди стекались к Тебе, яко ко звезде на пути ко спасению сияющей. Ты же укрепився в подвизах своих, неустанно прославляв Господа, воспевая Ему Аллилуйя, разум небесный стяжавый, плотские страсти побеждавый, преподобне Отче Сергий, явился и светильник на пути ко спасению, тем же с любовью и смирением приносим Тебе песню, радуйся воздержание и бдение, великий наставниче, радуйся мира суеты, отринувый и в Духе Святом пребывавый, радуйся в обители Твоей свет благодати приемляй, радуйся молитвами своими, врагов невидимых прогоняй, радуйся на небеса духом устремленный и Господем благословенный, радуйся духовное укрепление всем, идущим ко спасению даруй, радуйся преподобне Сергия, великий чудотворче и молитвенниче пред Господем, сила Божия в немощи Твоей явися, преподобне Отче Сергия, яко Ты во всяком подвизе духовном укрепленный, земной жизни проводил си в уповании на Господа, всего ради поем Ему Аллилуйя, имея ум Христов, преподобне Сергия, от юности своей Ты возлюбил си пути Господни, посему во всех трудах своих являл си образ правды и кротости, мы же, дивящиеся подвигам Твоим, воспеваем си. Радуйся, смиренный слуга Божий, веры крепкий хранитель, радуйся, светильниче благочестие, в мире всем светом сияющий, радуйся, великое терпение и трудолюбие вивы, радуйся, мир в душе своей стяжавший и ближним его подававый, радуйся, врагов невидимых молитвами своими отгонявший, радуйся от Господа, благодатью украшенный и народом возлюбленный, радуйся, преподобне Сергия, великий чудотворче и молитвенниче пред Господем, буря житейских искушений возмущаем и прибегаем к Тебе, преподобне Сергия, яко к тихому пристанищу, Ты молитвами своими нас укрепляя, научаешь возносить сердца ко Господу, поя Ему Аллилуйя, слыша о подвигах Твоих, преподобне Сергия, многие стекались к Тебе, да видят свет жизни Твоей, Ты же всех с любовью приимая, наставлял ко спасению, мы же, прославляя труды Твоя, взываем Ти, радуйся, наставниче духовный и учителю благочестия, радуйся всех с любовью к Богу призывавый, радуйся обители своей украшения и благословения, радуйся постом и молитвою себя и учеников своих укреплявый, радуйся премудрый руководитель на пути к небесному царствию, радуйся милосердие источник неиссякаемый, радуйся преподобне Сергия, великий чудотворче и молитвенниче пред Господем, яко светильник пресветлый на горе поставленный, явился иси преподобне Сергия всем верным, Ты светом благодати Христовой сияя, научал пути ко спасению, возводя нас к Господу, тем же в радости поем Ему, Аллилуйя, Богом мудрости и кротостью исполненный Ты, преподобне Сергия, сердца верных ко Христу привел еси, через молитвы и чудеса Твои являлась силу Божию, всего ради взываем Ти, радуйся дивный, чудотворче и светильниче духовный, радуйся крепкий, молитвенниче за всех верных, радуйся заступниче скорой в нуждах и скорбях наших, радуйся путеводителю ко спасению во всяких испытаниях, радуйся благодатью Божию, прославленный в народе своем, радуйся светом молитвы своей, сердца наши согревая,
радуйся, преподобне Сергие, великий чудотворче, и молитвенниче пред Господем, проповедником благодати Божией, бывайся, преподобне Сергие, не только словом, но и делом верных наставляя, ты всякий подвиг исполнив с любовью, непрестанно молился ко Господу, пая ему Аллилуйя. Восхваляем тебя, преподобне Сергие, як учителя и заступника нашего, ты Духом Святым исполнившись, умудрился многих ко спасению, твои молитвы и подвиги стали путеводным светом для всех, к тебе притекающих, тем же зовем тебе. Радуйся, наставниче благочестия и смирения, радуйся, огонь молитвы и духа возжегший в сердцах учеников твоих, радуйся, обителью твоею свет духовный всем просиявший, радуйся, крепкий заступниче за страждущих и скорбящих, радуйся, любви Христовой образе совершенной, радуйся, учителю праведности и чистоты, радуйся, преподобне Сергие, великий чудотворче и молитвенниче пред Господем, хотя спасти многие Господь поставил тебя, преподобне Сергие, светильником пресветлым на горе духовной, ты святостью своей путь ко спасению озаряя, привел ко Христу многие души, научая всех петь Господу Аллилуйя, новым наставником веры и добродетели явился еси, преподобне Сергие, и многих научил еси побеждать и страсти, и искушения, ты подвижническими трудами свет Христов в себе возжегший, явил еси путь жизни истинной, тем же с умилением воспеваем тебе, радуйся победителю страстей и искушений, радуйся душам нашим путь ко спасению открывай, радуйся смирением и любовью врагов духовных низложивый, радуйся наставниче твердый в заповеди Господних, радуйся светом твоим тьму греха разгоняющий, радуйся образе духовного совершенства, радуйся преподобне Сергие, великий чудотворче и молитвенниче пред Господем, странным и дивным был есть для мира сего подвиг твой, преподобне Сергие, яко ты оставив все суетное жизни свою, на служение Богу положил еси, сего ради восхваляем Господа, даровавшего нам тя, молитвенника и чудотворца, и поем ему Аллилуйя, всею душею к Богу устремившийся, преподобне Сергие, ты явился еси великим учителем и чудотворцем, все силы свои на служение Христу полагавый, молим тебя, настави нас на путь праведный, да взываем ти, радуйся служителю веры и благочестия, радуйся воистину смирением и подвигами украшенный, радуйся обитель свою молитвами освятивший, радуйся учеников своих ко Христу приведший, радуйся духовных даров преисполненный и в Церкви Христовой прославленный, радуйся твердый молитвенниче за всех, притекающих к тебе, радуйся преподобне Сергие, великий чудотворче и молитвенниче пред Господем. Всякие прелести земные презревы, преподобне Сергие, ты умом и сердцем на небеса восходил еси, Царствие небесного взыскуя, сего ради благодатью свыше исполненный, явился еси светильником духовным и наставником многих, пая Господу Аллилуйя. Реки благодати Божией от тебя, преподобне Сергие, истекают, напаяя жаждущие души, ты мудрыми наставлениями и чудесами своими многих привел еси ко спасению, сего ради прославляем тя сице. Радуйся, источник живой воды благодати, радуйся, учителю мудрости Божией и добродетели, радуйся, крепкий защитниче в бедах и скорбях, радуйся, наставниче истины на пути ко спасению, радуйся, благодатью Божию сосуд избранный, радуйся, от Господа даров духовных сподобившийся, радуйся, преподобне Сергие, великий чудотворче и молитвенниче пред Господем. Спасение душ человеческих бывает цель всех трудов твоих, преподобне Сергие, ты всех ко Христу приводя, свое сердце молитвой и подвигом согревал еси, и ныне, предстоя престолу Божию, молися о нас, поющий Господу Аллилуйя. Стеною и ограждением явился еси, преподобне Сергие, всем прибегающим с верою к тебе, ты своими молитвами утешаешь и укрепляешь всех, находящихся в скорбях и бедах, с благодарностью и любовью воспеваем тебе, радуйся крепкий заступниче и защитниче наш,
Радуйся, ходатаю наш, пред престолом Божиим. Радуйся, немощных укрепляющий и страдающих утешающий. Радуйся, молитвенничий о спасении, душ наших неусыпный. Радуйся, любви исполненный, наставниче в делах благих. Радуйся, в скорбях наших надежное утешение. Радуйся, преподобнее Сергия, великий чудотворче и молитвенничий пред Господем. Песню благодарственную приносим Тебе, преподобнее Сергия, яко Ты во всех нуждах и скорбях наших предстоишь пред Господем, и спрашивая благодати для нас недостойных, молися о нас, да сподобимся в единении с Христом, воспевать Ему Аллилуйя. Святозарный светильниче, преподобнее Сергия, светом жизни Твоей духовный путь многим озаривый, Ты явилась и пример смирения и любви Христовой, всего ради восхваляем Тя сице. Радуйся, путеводителю наш, к свету спасения, радуйся, наставниче и молитвенниче наш неусыпный, радуйся всех скорбящих утешения и болящих врачевания, радуйся, светильниче духовный пути ко Христу нам озаряющий, радуйся добродетелями своими нас, ко спасению влекущий, радуйся, твердый предстателю наш пред Богом, радуйся, преподобнее Сергия, великий чудотворче и молитвенниче пред Господем, благодать Божию стяжав Ты, преподобнее Сергия, молитвами своими исцеляешь души наши и утешаешь во всяких нуждах наших. Мы же, восхваляя Господа, даровавшего нам Тя, молитвенника и ходатая, воспеваем Ему Аллилуйя. Воссиялась и преподобнее Сергия, яко светильник духовный, на земле сияющий светом веры, надежды и любви. Ты к Богу прибегая, ходатайствуешь у нас грешных, чтобы сподобились мы вечной жизни, тем же с любовью и благодарностью взываем к Тебе. Радуйся, светильниче веры и любви Христовой, радуйся, путеводителю наш, к Царствию Небесному, радуйся, крепкий ходатай о душах наших пред Господем, радуйся, образе смирения и кротости, радуйся, любви исполнивай всякого к Тебе притекающего, радуйся, чудес Твоих неисчерпаемый источник, радуйся, преподобнее Сергия, великий чудотворче и молитвенниче пред Господем. О, преподобнее Отче Сергия, великий молитвенниче и чудотворче, прими от нас малую сию хвалу и моли Господа о спасении душ наших, да благодатью Божией укрепляеми, достигнем небесных обителей и воспоем Господу Аллилуйя. О, преподобнее Отче Сергия, великий молитвенниче и чудотворче, прими от нас малую сию хвалу и моли Господа о спасении душ наших, да благодатью Божией укрепляеми, достигнем небесных обителей и воспоем Господу Аллилуйя. О, преподобнее Отче Сергия, великий молитвенниче и чудотворче, прими от нас малую сию хвалу и моли Господа о спасении душ наших, да благодатью Божией укрепляеми, достигнем небесных обителей и воспоем Господу Аллилуйя. Ангелов на земле подражателю от юности своей Христу последовавый, преподобнее Сергия, кто возмог бы достойно прославить труды и подвиги Твоя, но мы, хотя и недостойны, дерзаем воспевать Тя сицевая. Радуйся, смирение образе и кротости изящной, радуйся, молитвенниче непрестанной пред престолом Божиим, радуйся постом и воздержанием, враги духовные победивы, радуйся, светильниче веры неугасимый, радуйся, духовных даров благодатный источник, радуйся от пустыни Твоей духовным светом просиявший, радуйся, преподобнее Сергия, великий чудотворче и молитвенниче пред Господем, избранный угодниче Божий, великий чудотворче и наставниче благочестия, преподобнее Отче Сергия, с любовью приносим Тебе хвалебную песнь, яко Ты Духом Святым укрепляемый, многих ко спасению привел еси. Ты же, яко имаше дерзновение ко Господу, молись о нас, да избавимся от всяких бед и скорбей, с верой вопиющих Ти. Радуйся, преподобнее Сергия, великий чудотворче и молитвенниче пред Господем. О, пречестный и богоносный Отче наш, преподобнее Сергия, радонежский чудотворче, смиренно припадаем к Тебе недостойней, с верой и умилением молящиеся, и просим Тебя, услыши нас, рабов Божиих. Пишите имена и прошения в комментариях. Ты, предстательствуя пред престолом Владыки Христа, моли Его о прощении прегрешений наших и о даровании нам здравия душевного и телесного,
преподобный отче Сергий, ты еще во плоти твоей мнозе исцеления творил, немощные укреплял и скорбящие утешал. Ныне же предстательствуя пред Господем, не презри нас грешных, но простри твою молитвенную руку на помощь нам, даруй исцеление от всякие болезни, как душевные, так и телесные, и даруй нам терпение и мудрость во время искушений и скорбей. Просвети ум наш светом Христовым, дабы возросли мы в вере, надежде и любви, и укрепи нас на пути заповедей Божиих. Моли Господа, да сподобит нас трудами нашими прославляти имя Его Святое, и даруй нам благословение на всякое доброе дело, да утвердит Господь стопы наши на пути спасения, и помоги нам во всех начинаниях наших, я же ко благу, дабы исполни волю Божию сподобие жизни вечные, преподобне Отче, моли Христа Бога, да оградит нас от всякого зла, видимых и невидимых врагов, и да спасет души наши от пагубных сетей дьявольских, избави нас от соблазнов и злых умышлений, и настави нас на путь правый, ведущий ко спасению, подкрепи нас в наших немощах, просвети умы и сердца наши, дабы служили мы Господи весь чистым сердцем и совестью, услыши нас, молящихся Тебе с верою и упованием, и не приставай молитву Твою возносите ко Господу о спасении душ наших. Молися о нас, да дарует нам Господь помощь Твою в скорбях и напастях, укрепит в трудах и подаст прощение грехов наших, и сподобит в вечном Царстве Своем со всеми святыми славите имя Отца и Сына и Святого Духа во веки веков. Аминь. О пречестный и богоносный Отче наш Сергий Радонежский похвалу, великий чудотворче и теплый, ко Господу молитвенниче, к Тебе, як у живому, с верою и любовью притекаем и молимся. Напишите имена и прошения в комментариях. Смиренный наш глас не презри, но буди нам во утешение в скорбях и нуждах наших, Ты бо приближение Отче еще в житии Твоем, многим сущим в бедах, явился еси скорый помощник и исцелитель, и ныне, яко имея дерзновение ко Пресвятій Троице, не приставай молитесь о нас, недостойных чадах Твоих, да избавимся от всякого злого обстояния и враг видимых и невидимых нападений, моли святе угодниче Божий, да укрепит Господь державу нашу, мир церкви своей да дарует и от всякого раскола и ересей оградит, наипаче же от напасти вражих избавит, да водворит в сердцах наших дух правый, дух мира и любви ко всякому благочестию, и спроси нам у Господа Бога благодатную помощь на пути спасения, да благое произволение ко спасению исполним, и заповеди Его творите неослабно почимся в оставлении грехов и в наследие Царства Небесного. О преподобный Отче Сергий, просвети ум наш светом молитв Твоих, да познаем волю Божию о нас, и укрепи волю нашу, да исправим вся звонравия наши. Умоли Господа, да дарует нам твердое вере пребывание, нелицемерную любовь к ближним нашим и усердие в исполнении заповедей Его святых. Моли о чадях наших, да возрастут они в благочестии и страхе Божием, и да спасутся молитвами Твоими, о угодниче Христов. Пребывая ныне с ангелами и со всеми святыми пред престолом Пресвятые Троицы, не остави нас грешных и немощных, но буди наш предстатель и заступник пред Господем во все дни жизни нашей и в час исхода душ наших, теплый ходатай буди, да с радостью узрим Владыку и Бога нашего во Царстве Его Небеснем, иди же с Тобою и всеми святыми воспоим Его Пресвятое имя во веки веков. Аминь. О пречудный и преблаженный Отче наш Сергий, великий угодниче Христов и преславный чудотворче, к Тебе прибегаем с верою и любовью, моляся, да не презреши молитв наших, но будь ходатаем пред Господем за нас, недостойных рабов Божиих. Напишите имена и прошения в комментариях. Да благодатью Его избавимся от беды, скорбей, сподобимся вечных благ. Молись о нас, о преподобный Отче Сергий, да и спросишь у Господа Бога нашего прощения, грехов исправления жития нашего и укрепления в добродетелях. Будь нам наставником на пути спасения, да в чистоте и правде достигнем благ небесных. О великий угодничий Божий Отче Сергий, Ты предстоишь престолу Божию, моли Господа о стране нашей, о мире и благополучии, и да сохранит нас от всяких бед и напастей, а наипаче и спроси нам, о преподобный Отче, мирное окончание жизни, причащение святых тайн и вечное блаженство в Царстве
Царстве Небесном, славящи Отца и Сына и Святого Духа, во веки веков. Аминь. Достойно есть, якого истину Божие Дитя Богородицу, Преснобоженную и Пренепорочную, Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без остеления Бога Слово росшую, сущую Богородицу, Тя величаем, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, веки веков. Аминь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитва ради пречистой Твоей Матери, преподобных и богоносных Отец наших и всех святых, помилуй нас. Аминь. Ставьте лайки под видео, пришлите это видео ближним вашим для распространения Слова Божьего. Благословение Господне пусть пребывает со всеми нами.